Всем привет, дорогие друзья, с вами Фронт, и сегодня я расскажу вам, как же убрать шумы на вашем видео. У многих была такая проблема, как шумы на вашем видео посторонние, например, работа процессора и многое другое. От этого нам поможет избавиться программа Audacity. Возможно, она читается по-другому, но я прочитал ее так. Заходим в любой видеоредактор, которым вы пользуетесь. Перемещайте сюда ваше видео. Как видите, у меня очень оригинальные названия. Самому уж смешно. Это можно закрыть. Теперь нажимаем кнопочку «Сохранить». И сохранить аудио. Обязательно, чтобы было MP3. Теперь нажимаем кнопочку «Так». Сохраняем на рабочий стол. Да, у меня это на рабочий стол сохраняется. Нажимаем кнопочку «Старт». Происходит, так сказать, изъятие аудиофайла из вашего видео. Все успешно скачалось. Теперь это можно свернуть. Вот он, наш проект. Теперь заходим в программу Audacity и закидываем сюда наш проект. Ах да, чуть не забыл. Если вы хотите идеального звука, то перед началом видео стоит немножко помолчать, чтобы ваша программа определила шумы, а не отредактировала ваш голос или еще музыку, которую вы поставите. Ищем на самое начало. Вот здесь я молчал. Это выделяем, нажимаем эффекты и подавление шума. Создаем модель шума. Теперь нажимаем Ctrl-A, выделяя весь аудиофайл. И нажимаем эффекты. И опять же подавление шума. Теперь нажимаем ОК. Тут вы можете настроить все под себя. И нажимаем ОК. Теперь наша аудиозапись редактируется, убираются все посторонние шумы. Вот и все, наш аудиофайл успешно отредактировался, стал более-менее плавным. Теперь нажимаем так, файл и импортируем, экспорт аудио, вот, на рабочий стол. Можно переименовать. Я буду сегодня очень оригинальным и назову ИИИ. Не правда ли, сама оригинальность? Сохраняем. Тут можно ничего не указывать. Наш файл сохраняется. Эту программу можно закрыть. Этот файл можно выкинуть. Вот наш отредактированный файл. Чтобы вставить его в видео, достаточно просто закрыть эту дорожку, а эту дорожку перенести сюда. Смотрим, что у нас получилось. Всем привет, дорогие друзья, с вами Фронт, и сегодня мы будем играть в Майнкрафт мини-игру Build Battle. Сегодня нам нужно построить кресло. Как видите, все шумы исчезли, все идеально работает. Кому этот ролик был полезен, ставим лайк, комментируем. Всем спасибо и всем пока.